Однажды было это. Ты мне, если не слышишь, ты мне скажи. Слышу. Хорошо. Иногда. Мне важно, чтобы ты меня точно слышал. Я узнал о том, что у меня есть еще одна сестра. И это как ты нашел что-то? Это не важно. Ну? Как зовут? Не помню. Не помню. А как ее зовут? Ой, какой кошмар. Я написала и сказала, что я ее брат. Фима. Ой, Фима. Она ответила. Не трогай меня, даже близко не подходи. Свинья. Что ты чувствуешь, когда так близко ко мне? Страшновато. Чего ты боишься? Мам, опиши одним чувством твою встречу с папой. Грустно. Грустно. Я. Любовь. Любовь. Измена. Мне было плохо, когда ты говорил, что тебе нравятся другие девушки, а я была рядом с тобой. Мне было так хреново. Да, я вообще не хотел, чтобы ты знал о том, что она есть. Но она моя сестра. Ну, сестра это так, чисто случайно. Я заснул. Я вижу. А? Я вижу.